Друзья, вы не поверите, что я сделал со старым газовым баллоном. Когда последний газ выгорит, гасим его влажной тряпкой, чтобы он остыл. Откручиваем газовый кран и пускаем воду внутрь, доверху. Затем я начал разрезать газовый баллон. Отнесем его в мастерскую. Нарисуем трафарет. Вырежем отверстие в передней части баллона. Это будет передняя часть камина. Нужно приварить обруч. Покрываем баллон средством для удаления краски и очищаем отслоившуюся краску шпателем. Делаем круглое отверстие посередине верхней части баллона. Сначала вырезаем края круга стамеской, устанавливаем решетку, на которую будем класть дрова. Вот окончательный вариант. Вы бы использовали такой камин у себя дома.